Vontar X4. Меня настолько сильно задолбали этим ТВ-боксом, вернее, им не хватило то, что я сделал обзор HK One Airbox X4 и говорил всем, что это он и есть. Мне не верили упорно, говорили, нет, Vontar это другое, а вот Vontar X3 обалденный, а Vontar X4 классный. Ребят, с обзором на канале Технозон на Amlogic S905 X4 поехали. Слушайте, ну вообще разницы никакой не вижу между HK One Airbox X4 и этим самым Vontar X4. Самое интересное, что вас ждет одно вот мое доказательство того, что это далеко не Vontar, а именно HK One Airbox TV-бокс, один из не самых хороших. Именно уже когда мы его разберем, а мы сначала с вами его потестируем, потом разберем, а потом уже сделаем выводы. Но что мы здесь имеем? Amlogic S905 X4 процессор, 4 гигабайта оперативной памяти, 32 гигабайта хранилища. Здесь есть Wi-Fi 5 ГГц, есть LAN RJ45 на 1000 мегабит. Вот, пожалуйста, смотрите, LAN RJ45 на 1000. Есть USB 2, USB 3, при этом USB 2 расположено традиционно для Vontar в самом неудобном месте. Есть разъем для TF-карт, есть, конечно же, разъем аудио-видео 3.5, есть у нас HDMI, SPDIF и разъем питания. Что интересного? Греется как собака. 92-94 градуса мы получали в этом обзоре. Хотя я вам скажу, модификация охлаждения будет очень простая. Там очень маленький радиатор, достаточно его заменить и будет уже все хорошо. Здесь есть root права, здесь есть какие-никакие плюшки, более-менее лончер. Я подозреваю, что под него появится хорошая прошивка, будет повторение истории с Vontar X3. Просто допиливание охлаждения, и прошивка будут делать свое дело. Потому что если брать в совокупности компоненты, то скорость копирования памяти отличная. Он проигрывает, допустим, YouTube 4К, HDR 60 FPS и в AV1 кодеке проигрывает YouTube. Он тягает 4К и PTV, он тягает, допустим, те же самые раздачи, очень тяжелые, но греется. Но гад греется-то. Что мне не хватает в данном ТВ-боксе? Мне не хватает автофреймрейта и не хватает элементарного DTS. Больная для меня тема. Здесь нет DTS, есть только Dolby Digital, но это решается обыкновенной прошивкой. Здесь есть ошибка огромная в плане того, что он не может пробрасывать DTS и невозможно выбрать форматы. Плюс невозможно ничего записать на внешний хранитель, даже имея root права. Я пробовал в Explore выставить именно в настройках root права с правами, именно функцию root прав с правами записи на внешний носитель, и ничего не заработало. Возможно, какие-то приложения могут, но это в целом проблема для Android 11, который здесь и установлена. Здесь еще и стоит, знаете, такой кастом, или, знаете, Франкенштейн, это сервисы и маркет от Android TV 11, а сам по себе интерфейс обыкновенного чистого Android. Ну, как-то так. Распаковывать нечего, обыкновенный блок питания, самый вшивый дешевый пульт. Ну и будем его с вами сегодня потестируем немножко, а вы подписывайтесь, нажимайте колокольчик, чтобы не пропустить дальнейшие наши обзоры. Ну и в качестве альтернативы, вы обычно спрашиваете, что же в качестве альтернативы купить за такую цену, я могу посоветовать только Vontar X3 на прошивке Slimbox, либо на прошивке от Yugus, и ссылочки и на этот ТВ-бокс, и на Vontar X3, и еще на пару ТВ-боксов, которыми можно заменить вот этот вот Vontar X4, лежат в описании под видео, а мы с вами начинаем. Ну и, кстати, слушайте, поучаствуйте в крутой акции от нашего канала, там тоже ссылка в описании под видео на условия. Поехали. Интересненький интерфейсик. Знаете, что хорошо? То, что он кастомизируется под какие-либо приложения. То есть вы можете себе задать сюда любые приложения, какие хотите. Это, в принципе, плюс. Ну, плюс или минус, это такое дело. Я предпочитаю немножко другие интерфейсы. И не факт, что это будет Android TV. Потому что в последнее время я или на Google TV присел, или на Zido интерфейс. Не знаю, вот нравится мне. Внизу мы тоже можем назначить все, что угодно. Маленькие какие-то панель быстрого доступа. Плюс у нас есть, смотрите, что мы можем с вами менять обои. Так, давайте поставим, не, церквушка, какая-то фигня еще, нет, вот такой вот. Плюс мы можем, сейчас, давай, сохраняй. Плюс у нас есть раздел меню, ну, в принципе, интерфейс имеет право быть, как обыкновенный такой лончер. Что у нас тут есть? Сеть подсоединилась нормально, аккаунт зашло без вопросов. Давайте сразу обратим внимание на More Settings. В More Settings есть root
root права. У нас есть монитор из Yugus прошивки, по сути. Давайте покажем его температуру, загрузку, информацию о памяти. Давайте. А где она показывается? И что? И где этот монитор? Интересно. А вот вверху монитор, все понятно. То есть у нас есть сейчас я покажу, у нас есть вот и шторка, и внизу есть панель управления, но она прячется. И вот эту вот самую панель вы сможете увидеть только если отключите, она у нас будет гореть постоянно. Это неправильно реализовано, ну как бы на Yugus это реализовано правильней. Здесь есть root права, это тоже хорошо. Есть у нас якобы обновление системы, что там будет обновляться, непонятно. Ну давайте проверим на всякий случай. Конечно же, мы ничего не найдем. Есть Bluetooth. В самих настройках устройства, об устройстве написано, что это Wonder X4, версия Android 11, именно там написано ТВ, потому что сюда на чистый Android пялили от Android TV сервисы и, конечно же, маркет сюда впялили от Android TV. В разделе экран и звук у нас ничего интересного, все абсолютно стандартно. Есть адаптивный HDR, поддерживает от 480p до 4К, 2К, 60 Гц. Поддержка HDMI CIC очень ограниченная, то есть только на включение, ну и само собой вы можете пультом телевизора управлять приставкой. И есть расширенные настройки звука, в которых нельзя выбрать форматы звука, то есть либо автоматически, либо никак. Хранилище. Здесь у нас 4/32, подключен SSD. Есть режим энергосбережения с выключением экрана. Ну и мы включили в меню для разработчиков опцию сохранять на внешние накопители разрешения. Хотя мне там одни умники пишут в чатах, там Bubble не знает, что это можно сделать. В меню для разработчиков, поэтому у него на Микулах не работает запись на внешних дисках. При этом не имея Микулов и даже не зайдя в чат Микула и не поговорив с людьми. Нет, там все намного по-другому реализовано. Там не должно быть вырезан documents из самого устройства, самой прошивки, а, к сожалению, в Микуле это сделали. По оборудованию, если смотреть на AIDA 64, то это платформа AH218, это Amlogic S905X4, 4/32. У нас есть центральный процессор, смотрите, центральный процессор у нас ARM Cortex A55, это 4 ядра по 2 ГГц. Слушайте, а что-то мне не нравится, смотрите, у нас есть окошко, или как только получает у нас доступ к температуре верхней панель, перестает работать боковая панель. Ну, посмотрим, пускай повисит, реализация такая себе. За отображение отвечает все тот же Mali 31, да, Mali 31, сеть у нас с более-менее коннектом проверим, батарея, которой здесь нет. Да нет, датчик работает в том плане, что здесь он 60 опустился, но смотрите, соответствует он верхней части, то есть нижний датчик показывает температуру памяти, скорее всего, да. Он температуру памяти, ну мы оставим температуру памяти тоже, пускай температуру памяти показывает. Мне интересно, как греется и процессор, и память. Больше нам смотреть нечего. Ну, в принципе, можем еще, знаете, что кодеки глянуть. Если здесь AV01 кодек есть, да, он аппаратный есть. В принципе, ничего такого мы здесь не найдем. Начнем с тротлинг теста, и вы сможете просмотреть за температурой весь идущий тест. То есть стартанем и пускай будет. А мы вернемся к вам буквально через пару секунд. Ну, я вам скажу, график неплох. Вот это, ну, так как он не ориентирован под сам по себе тротлинг тест под данную приставку, то были некие артефакты. То есть были пару провалов, но в целом процессор, он, видите, вот этот минимум, это вот эти конкретно два провала, которые не являются тротлингом. Весь тест приставки было 2 ГГц, никакие частоты не падали, и она не тротлит. Максимальная температура была 83 градуса. Ну, есть как есть. Я думаю, что он будет прогреваться еще сильнее, потому что здесь не было задействовано графическое ядро. Все тесты вы можете наблюдать температуру вверху и слева. Слева это у нас память, сверху процессор. И давайте посмотрим, что у нас получится при тестировании 5 ГГц. 5 гигагерцовый Wi-Fi на приставке 240 мегабит. Это не топ, это такой железный середнячок. Сейчас любые там более-менее нормальные приставки выдают за 300, 350, до
до 400. Здесь 240 на 227, этого вам в принципе хватит для проигрывания любого контента. Если вы сможете обеспечить ей стабильный коннект именно в пределах видимости. Пробуем 2,4 ГГц. Ну такое, средние показатели для ТВ-бокса. Это такой неуверенный середнячок, я бы назвал. Тоже показываю, как есть. Я ничего не могу с этим сделать. Слушайте, она горячая снизу, я ее так трогаю. Вот она здесь. Снизу она, конечно, сильно горячая. Но будем разбирать. Мне очень интересно, что там внутри. Пробуем кабель LAN J45. А ну, порадуй нас. 1000 мегабитный LAN у нас здесь. Вот в принципе есть задатки, понимаете? Вот были бы задатки, было бы вообще все идеально. 900 мегабит на загрузку. Это очень хорошо. И больше 500 на выгрузку. Ладно, с сетевыми модулями тут как бы вопросов в принципе нет. Попробуем, сможет ли приложение внешне потестировать, вернее, просто приложение потестировать внешний жесткий диск, даже при выдаче разрешений. Но, к сожалению, оно не получает доступ к диску, то есть идет постоянная разминка. И мы ничего здесь не получаем. Поэтому придется протестировать внутреннее хранилище и получить еще и скорость копирования оперативной памяти для того, чтобы понять, какие компоненты здесь стоят. Я имею в виду производительность данных компонентов. Мы имеем с вами следующие показатели. Копирование прямое последовательное чтение, вернее, из внутренней памяти, из внутреннего хранилища 122 мегабайта в секунду. И копирование памяти 1,8. Здесь стоит нормальное хранилище и нормальная память по своей производительности. То есть это такой середнячок. Тоже, опять же, уверенный середнячок. Топовые приставки, скорость копирования где-то 2,5-2,7 гигабайт в секунду. Здесь 1,8 гигабайт в секунду. Ну а те, которые послабее, те меньше 1 гигабайта или в районе 1 гигабайта показывают. То есть здесь у меня тоже как бы претензий по производительности компонентов нет. И в принципе приставка в своей, скажем так, совокупности имеет нормальные показатели производительности. Именно для ТВ-бокса. Вандутон показывает 88 409 баллов. А вот Wistorm Unlimited он показал максимальное количество баллов. И Wistorm Extreme показал 5867. Это тоже неплохой показатель. Слушайте, ну как бы греется, но работает. Я думаю, что здесь просто нужно менять радиатор и ждать прошивку. Попробуем закинуть что-нибудь на внешний носитель, для того, чтобы понять, сможем ли мы копировать без каких-то внутренних моментов на жесткий диск какие-то файлы. Ну давайте в AsusWare мы закинем что-нибудь из внутреннего накопителя. Скопируем. Не удается. Вот так вот. При том, что вы видели, я в меню разработчиков дал разрешение на запись на внешние носители. То есть единственный вариант, который я здесь вижу, это при наличии root прав. Но это нам какие-то вносит ограничения. Возможно, какое-то приложение сможет работать с root правами для записи на внешний носитель. Но это вот ограничение Android 11, это, конечно, хреновенько. Не люблю я Android 11 пока что. Давайте мы здесь в root правах выключим с возможностью записи и попробуем еще раз записать туда тот же самый файл на жесткий диск. Так, копировать, заменить. И все равно не дает. Интересный момент. Мы потихонечку перешли к оценке мультимедийных возможностей. Сначала мы тестируем традиционно наше взаимодействие с внешним жестким диском на проигрывание каких-нибудь тестовых роликов. Используем тестовый ролик на 68 гигабайт. Это тестовый ролик. Мы включаем его через стандартный видеопроигрыватель и проверяем возможность декодирования. Это MP4, 4К, 60 FPS. Он воспроизводит его отлично, плюс еще и HDR работает. Также у нас есть Dolby Digital, заработал, но у нас в Dolby Digital у нас есть с объемным звуком некий сюрприз. Ну, пускай немного поиграет. Мы, во-первых, посмотрим температуру и определимся, как он работает, стабильно или нет. 86 градусов при проигрывании жесткого диска. О-хо-хо. Как бы затягивает такая температура. 87. Слушайте, пускай еще немножко поиграет. Ох, 88, но при этом играет стабильно. То есть надо охлаждать 100%. Но я делаю вывод по внешнему жесткому диску, что он может проиграть любые файлы любого размера без проблем. Пробуем тесты
звуковых возможностей. Будем использовать с вами VLC на проброс. Я вам скажу, я уже тестировал. Кстати, VLC постоянно просит разрешить доступ к управлению всеми файлами. Это раздражает. Каждый раз я захожу в VLC, и каждый раз он спрашивает эту штуку. Но вернемся к нашим баранам. Dolby Digital Plus заработал. Это хорошо. Dolby True HD у нас заработал как простой Dolby Digital. А вот с DTS у нас большой сюрприз. DTS не работает ни в каком виде. При этом в настройках нельзя выбрать форматы, как бы те, которые есть или те, которых нет. Ни ядро, ни HD DTS не пробрасывает в никуда. То есть у нас есть только Dolby Digital Plus и простой Dolby Digital нет. DTS HD Hi-Res тоже не работает, к великому моему сожалению. То есть по тестам звука мы уже с вами поняли. Пробуем YouTube. Мы должны в YouTube потестировать 4К 60 FPS и должны потестировать с вами AV1 кодеки. Ну, а что он не вошел? Интересное кино. Пробуем ролик «Дикая река». Традиционно. Включаем жучка и включаем 4К 60 FPS. При подключении HDR телевизора, HDR здесь будет срабатывать отлично, мы тестировали, поэтому можете поверить на слово, но 4К 60 FPS нет ни единого дропа. И работает он абсолютно стабильно и ровненько. Температура при проигрывании YouTube 4К 86 градусов. В памяти и 85 на процессоре. 89 градусов YouTube разогрел приставку. Я же говорил, когда появится видеоускоритель в данной цепочке, то будет уже вопрос такой интересный. Пробуем AV1 кодек, одно из наших видео в AV1. Вот мы запустили один из наших обзоров о том, как Tynix X4 получил Android TV прошивку. Кстати, классный TV-бокс, дешевле 50 баксов, отличный. И мы видим, что AV1 работает, вопросов нет. 4К в AV1 он вытянет. Дальше, что же дальше? Конечно же IPTV 4К. Так, загружается наша IPTV 4К. Я еще не пробовал здесь 4К IPTV. Поэтому делаем прямой тест. Сейчас загрузится APG. Ну что, поехали. О, заработало. 85 градусов. Работает. Хорошо переключается быстро. Давайте в обратную сторону попробуем. Ну, норм. Поэтому у меня как бы вопросов нет. По 4К IPTV тоже заработало. Но 86 градусов напрягает. По стриминговым сервисам данная приставка не имеет в себе никаких лицензий, то есть это абсолютно чистый Android без какой-либо ATV сертификации. Здесь Widevine L3 есть, что позволяет проиграть, например, тот же самый Megogo Full HD или же там Кинопоиск HD, тоже там при каких-то ограничениях там 4К HDR точно не будет. Хотя вполне возможно там где-то какой-то ломаный клиент Кинопоиска будет работать. А вот зато раздачи будут работать очень даже неплохо. Будем использовать какой-нибудь знаменитый фильм. Мы пока, конечно, не показываем никаких подробностей, потому что это запрещено правообладателями. Мы в данном видео показываем всего лишь возможность данного ТВ-бокса. И в данном случае раздача на 30 гигов у нас стартует. Мы попробуем сейчас 30, посмотрим температуру, потом попробуем, что есть больше актуального. Потому что неактуальные раздачи смотреть нет смысла вообще никакого. Само собой, здесь нет автофреймрейта, это плохо, это очень плохо, но пока что в 11 андроиде вот так вот. Единственные ТВ-боксы с 11 андроидом, кстати, Дюна заработала. Единственные ТВ-боксы с 11 андроидом, которые работают, это Югус, именно с автофреймрейтом нативным, ну и, конечно же, Nvidia Shield. 87 градусов на старте. Слушайте, ну то, что он стартанул хорошо, пробуем перемотать. Пробуем перемотку, потому что это HDR раздача в 4К, все заработало. Пусть играет, посмотрим на температуру. 89 градусов, напряжненько, я думаю, что 92 где-то будет. Смотрите, дело в том, что при оценке компонентов могу сказать, что данный ТВ-бокс потянет и 80 гигов, и сотку при выполнении всех сопутствующих условий. Хороший интернет, качество количество раздающих, качество раздающих, ну и, конечно же, если он не будет тротлить. Но я так понимаю, что здесь порог тротлинга оставили базовый, стоковый в 95 градусов. Ну, смотрите, сейчас 90. Если он нагреется до 95, он начнет тормозить. Это тоже стоит учитывать. Но при этом он работает. Слушайте, ну с раздачами он справится. Игровая производительность, если я не протестирую, меня не простят мои подписчики. Да, забыл сказать, что тесты сетевых возможностей происходили с подключенным жестким диском. Это было обязательное условие. Из игр попробуем, например,
Асфальт 8. Это из такого, что тяжелое, хорошо кипятит ТВ-боксы. И еще Raptide GP попробуем, тоже хорошо кипятит. Ух ты, асфальт не стартанул. Пробуем еще раз асфальт. О, заработал. А что у меня вибрация работает? Неужели на этом, на андроиде сделали вибрацию? 86 градусов на старте. Тяжело. Тяжело. Давайте дальше сейчас стартанем. Ну, поехали. 90 градусов. 90. Ой, есть input lag. Ребята, есть input lag. То есть я геймпад у меня включен через USB. 92 градуса. Я нажимаю, и он срабатывает с достаточно серьезной задержкой. Я разбился, знаете почему? Потому что меня повело вправо. У него большой input lag от USB моего геймпада. Он вообще отключился. Ну, сейчас попробуем еще раз. Давай. Знаете что? Донгл отключается, ребят. Донгл отключается. Ну, короче, есть как есть. Я как бы 94 градуса. Я, честно говоря, уже боюсь играть на такой приставке. Это немножечко напрягает. Даже не немножечко напрягает. Вот так, достаточно ощутимо. Чуть-чуть подлагивает. Чуток подлагивает, я понимаю, что она начала тротлить. Все, она подлагивает. Ребят, охлаждение. Надо пилить охлаждение. Я даже не вижу смысла. Дальше что-то тестировать по игровой производительности. В играх у него должно быть все нормально, но только при условиях идеального охлаждения. Ну что, переходим, разбираем и будем с вами делать выводы. Так, отключаем. Ну что, разберем горячий, очень горячий в этой части. Сейчас посмотрим, как он разбирается. Ага, здесь у нас защелки. Все на защелках, все как обычно, все как мы любим. Ну, блин, тут еще к ней подобраться надо. О, подделе. Хер достанешь. О, есть. Разобрали. Но она ничем не отличается от HK One Airbox X4. Вот это вот сменить, и будет все у приставки прекрасно. А если поставить радиатор на всю поверхность, вот, захватив хранилище и память, то вообще будет все отлично. Слушайте, ну больше мне здесь показывать нечего. Давай покажем, какие здесь чипы стоят. Смотрите, какой интересный факт. Дело в том, что это и есть HK One Airbox. Не видно, да? Видно все. Тихонечко. Вот он. HK One Airbox. Это HK One S905 X4. Вот и все. Это никакой не Вонтер, это обыкновенный OEM. Вот чипы. Показывает чипы. Можете там переворачивать. Я, честно говоря, настолько хреново видно. Вот это вот хранилище, сам диск вроде бы как. Видно хоть что-то? Приблизь. Стоп. Да, вот видно все. Сейчас чипы покажем. Попробуем словить. И покажем вам сетевой модуль. Вот он, все видно. Это все тот же HK One, HK Airbox X4. Вот так вот, HK One Airbox X4. Все, проходим, резюмируем данное изделие. Выводы таковы, что в таком состоянии, в принципе, те, у кого есть прямые руки, можно брать чисто для IPTV, для ютубчика и киношек с раздач, конечно же, пойдет. Если вы любитель стриминговых сервисов или Netflix, то это вообще не ваш вариант. И вот, знаете, нужно все-таки пилить. Сыроват ТВ-бокс, но я уверен, что найдутся почитатели этого ТВ-бокса, а когда появится прошивка, так вообще будет очень все круто. Все, ребят, до скорых встреч, пока. Если вам нравится то, что мы делаем, ставим пальцы вверх, если нет, пальцы вниз. Обязательно подписываемся. С вами был Бабл на канале Технозон. Ну, пока еще раз. Счастливо.